Волонтерский корпус начал свою работу в сентябре этого года. Участники объединились в 3 группы по 20 человек в каждой. Задача за 1,5 месяца привести в порядок парк старинной усадьбы Харповицкого. К работе присоединились люди разных профессий и возраста, от студентов до пенсионеров. Мы сегодня высаживаем земляничную поляну. Когда Владимир Семенович Харповицкий был, гости ходили по усадьбе, собирали землянику, собирали ягоды. И мы сегодня высаживаем земляничную поляну. Перед тем, как начать работу, с участниками проводят инструктаж. Волонтерам объяснили, что наводить порядок на территориях, которые представляют историческую ценность, нужно с предельной осторожностью. На самом деле было очень интересно, особенно с учетом того, что нам провели полную экскурсию вообще, в принципе, по всему комплексу. Было очень интересно. И, в принципе, педагоги показали себя довольно-таки грамотными и эрудированными людьми, поэтому было очень интересно. Волонтеры очистили усадьбу от сухостоя и сорной растительности. Представители музея-заповедника считают, что полученный опыт вполне могут перенять и другие музеи-заповедники страны. Это направление, которое адресовано к самим ребятам, участникам нашего проекта, то есть их просвещение, их знакомство с законодательством об охране памятников, их вовлечение в волонтерскую деятельность, потому что мы очень рассчитываем, что по итогам этого проекта у музея будут новые волонтеры, те, кому не безразлична судьба нашего наследия. Реализация волонтерского проекта стала возможной благодаря гранту Российского фонда культуры в рамках программы «Волонтеры культуры». Партнерами проекта выступили Всероссийское общество охраны памятников истории и культуры и Владимиро-Суздальский музей-заповедник. Думаю, что такой проект действительно состоялся. Он модельный. В этом году мы постарались сделать комплекс мероприятий, вот как раз на базе усадьбы Муромцева, не только набрать волонтеров, их обучить, но и привлечь их к организации практических работ. Уже в следующем году эксперты оформят опыт Владимиро-Суздальского музея-заповедника в специальную монографию и поделятся ей с другими регионами. Игорь Липский и Анна Коновальчикова.